Забирай. <связи> Трехкомнатная квартира. Вот представьте себе, что тут все было обставлено. Зайдите вот в ванную, посмотрите, кухня, все было ремонт, вот как вы видите здесь, вот все это надо вывести. Я даже не представляю, сколько это выезд, переезд сколько стоит. Он нанимали людей, чтобы вот это разобрать, раскрутить, это тоже платим деньги, не так просто. Да, а еще то за перевозку. Я позвонила мне сказали за два часа что две что ли. Поэтому это очень большая помощь. Поместится все, все Киевская администрация словно дали заявку, кто может помочь. Наша громадская организация «Я говорю, ТООН, на эту заявку, что мы можем помочь с людьми, можем помочь с транспортом. Вот на данный момент сейчас вывозим людей, подпадают под эту категорию все люди, у которых идут дома под снос.